Так, здравствуйте! Сегодня у нас в гостях замечательная девушка под именем Кладин Вольф. Давайте ее позовем в студию. Клодин Вольф, ваша очередь. Здравствуйте! Здравствуйте, Кладин Вольф! Мы рады вас приветствовать в нашей студии пожалуйста, расскажите о себе. Я даже не знаю, что сказать. Расскажите о себе. Ну ладно, я Клодин Вульф, мне 18 лет. Я ученица школы монстров. И я дизайнер. Вот это мое новое платье. Оно красное в сеточку. Очень приятно познакомиться. Расскажите вы по поскорее, что же у вас это за платье такое? Хорошо. Это платье красного цвета. В нем есть сеточка. Сейчас подниму ее. Я подняла эту сеточку. Вот эта черная такая сеточка. Вот насыщенный цвет платья. И обычные туфельки. Понятно, понятно. Когда же вы его успели сделать? Можно пустить сеточку? Ну да. Но я его сделала сегодня. Недавно. Я его делала из бумаги. Оно очень сильно шуршит. Понятно. А у вас есть брат или сестра? У меня есть и брат, и сестра. А как их зовут? Э -э Холлин и Клод Вульф. Они мои родные брат и сестра. Понятно. Ну ладно, до свидания. Пока. Сжигаем? Зажигаем, я говорю. Хей, hey, Фрэнки. Зажигаем, конечно. Тут, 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 тут. Ой.